Здравствуйте, дорогие подписчики. Сегодня я буду обзывать э, мой поэт Мини и приложение на нем. Начну я с приложений, думаю. Свомпи, вы все знаете, Дрес Хейт. Сейчас ждем. О, загрузился. Очень веселая игра. Я вот всю миссию прошел уже в ней. Оп, веселый духа. Да, сейчас лазер запилим. Сейчас всеху. Лазер запилим. Оп, лазер, блин. Здесь такая классная тема. Заходим в историю, если у вас есть кредиты. Покупаем slow motion. Slow motion, slow motion. Игра да, вообще для скретеров точно. Смотрите, оп. Ух, можно так тоже баш. Сейчас, хочу... Блин. Я вообще так лазер сделать именно. Один лазер. Они а, три. Вот так. А еще вас научат делать 180. Они здесь очень похожи на кушои. 180. Э, смысл в том, что вы заезжаете на гольшку, но не до конца и делаете 180. О, нет. Сейчас сделаю. Сейчас 180. <свеч> mm. Идем дальше. bad Пирис. Я думаю, вы все знаете. Майнкрафт. Mm. <свеч> Блин, я думаю, вам так удобнее было. Блин, не <свеч> очень удобно. Блин, что ты? Блин, виснет. Майнкрафт. Не работает. Эм, даже Пэрим. Да, Эм, так, Монополия, Нова 3, Байк um, Барон, очень классная игра, советую скачать. Если надо, пишите мне в ЛСВК, я помогу вам ее скачать бесплатно. Эм, миссия, вот не знаю, что за миссия. А, это Сайфу Лэдбэхон. Неверная миссия, по-моему, здесь проходите, Ну, mm, весело здесь Ну. Пойду, попытаюсь пройти эту А, не прошло. Ладно, так. Идем новинка этой недели, Real Racing 3. Он в App Store, пока бесплатный. Пока что он бесплатный. Ловите момент. Там будет стоить 320 рублей после того, как его выпустили недавно, буквально неделю назад. Я сам его недавно скачал. Вчера утром. Здесь Крипел, классно. Если вы хотите погоняться в реальном мире, попробуйте сделать это на ближайшей к вам трассе. Real Racing, Free Developed, не, не хочу читать больше. Идем в миссии. Убираем там. Один на один. И бонг. Очень удобное управление, ведь вообще круто. Я предпочитаю. Ведь снизу. 20 <связывается> сразу. Погнали. Я не могу его обогнать, он очень сильный. На тачку покачать. Вот управление очень легкое удобное. Тормоз. Мы видим. Оп, тормоз. Торгус назад. Только я не забрал смотреть за спину, если честно. А, вот так реально. <laughs> Узон такой особенный, если честно. Ну, да, стоит времени. За заядлых рейсеров. Для заядлых рейсеров. Блин. идем дальше. Сейчас смотрим какую-нибудь игру. Где она у меня здесь? Где, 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 где? Какой из этих папочек. Сейчас, секунду. А вот он. Modern Combat 4. Хотя, знаете. Я сделаю это в следующем выпуске. Пока.